Всем привет! Вы на канале Лумитори, и это книжная охота. Вначале завернем фамилию. Я не знала, что там теперь можно найти книги. Просто зашла туда случайно. Ассортимент, не могу сказать, что интересно. Это книги, вышедшие достаточно давно. И цены у них не особо-то демократичные по сравнению с тем, какие они могли бы быть, учитывая год их выпуска. Хотя вот эти вот графические романы, комиксы, они шли по приятной цене.
Теперь мы в Читай-городе, и я была крайне удивлена тем, что у нас уже есть напечатанная манга про Лириану, 2 или 3 тома, а сезон, по сути, только вышел, только его середина, а уже можно покупать что-то в печатном виде. Аниме, или как по-китайски Дунхуа, по основателю Темного пути, я просмотрела полностью, но желания, наверное, собирать его, покупать у меня в данный момент нет. Аниме по пути домохозяина тоже вышло совершенно недавно, и вот уже на полках пестрят томики с мангой. Тоже для меня это было удивительно, и меня очень заинтересовал, конечно, Мифы Поволжья. Но хочется цену немножко пониже, поэтому я подожду. Если так случится, то, возможно, куплю. Я, наверное, впервые вижу такое оформление книг Татьяны Устиновой. Тагар — это манга российских авторов, что очень интересно. Вообще, мне интересно посмотреть, что сейчас пишут и рисуют российские авторы. Несколько раз порывалась купить журнал, он тематически именно по русской манге. Здесь он промелькнет видео, но пока
не решилась. У меня мало друзей. Это аниме я смотрела достаточно давно, и меня разочаровал конец, но другому человеку он очень нравится, и концовка показалась ему вполне интересной. Вот красивый изданный Сильмарион, который я лично не смогла одолеть на данный момент, так же как и темный оттенок магии, который лежит у меня еще в самом первом издании, и еще некоторые книги.
На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго. До свидания.